Дальше. Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Ваня, и сегодня я вам покажу вот такие вот два двухвагонный состав. Это, как бы получается, один вагон, вот такой вот пришелец, вот, как вы видите, и второй вагон, это номерной, такой необычный номерной, потом расскажу. И он в окраске, которую я сам придумал, не знаю, какая она, не знаю, где она есть, вот, или есть ли она вообще, но просто вот придумал такую вот окраску. Собственно, давайте начнем, наверное, вот с этого вагончика. Вот, он выглядит спереди не похоже на этот, то есть совсем не похоже. Вот, тут есть такое вот большое стекло, хвостовые огни, я их сделал, вот, и фары. Фары сделаны вот так вот, ничего необычного. Вот, сделал я его в киевском, который именно 5 фар, вот, я не знаю, если честно, ее там цифры, но в любом случае говорю вам правду. Вот, тут есть тоже хвостовые огни, ну и все, в принципе, и лобовые стекла такие вот. Дальше здесь есть дверь кабины машиниста, пассажирские двери, белая как бы перегородка, окно такое большое. Здесь огонек, ну не влезет, как бы не хватило деталей, чтобы сделать и здесь огонек. Ну да ладно. Еще пассажирские двери. Вот, можете посмотреть ее окрас. То есть это я сам придумал, я не знаю. Ее вообще, наверное, нигде нет, но просто взял и придумал. Вот, тут сзади то же самое, то есть вот оранжевая, тут нет, девочка, ну да ладно. И есть перегородка, вот эти вот штуки. Это как бы чтобы специально сделано, ну там, короче, пишут остановки. Что ж, всем спасибо за... Итак, вот тут не стал снимать крышу, ну давай сниму. Вот, получается, вот у нас тут маленькие такие диванчики. Тут, вот. Тут, к сожалению, у меня не влезли подлокотники, ну да ладно. Здесь тоже есть диваны и подлокотники уже. Вот. Ну и все. Ну, перегородка и кресло машиниста. Собственно, с этим вагоном покончено. Ставлю назад крышу и приступим к следующему вагону. Вот. Это убираем. Вот. А почему у него 5 фар? Это не потому, что у меня не хватило, не хватило места, чтобы сделать 6. Нет, это просто потому, что я специально так сделал, потому что есть одна модель, у которой именно 5 фар. Вот. Я не знаю, если честно, ее там цифры, но в любом случае говорю вам правду. Вот, тут есть тоже хвостовые огни. Ну и все, в принципе. И лобовые стекла такие вот. Дальше здесь есть дверь кабины, есть перегородка. Вот эти вот штуки. Это как бы чтобы специально сделано. Ну там, короче, пишут остановки. Что ж, всем спасибо за просмотр.